На вторых инженерных сооружениях э, планируется провести на улице Гагарина, Маломесницкая, Руставели, Московский проспект, улица Тарасовская, улица Сумская, э, проспекта Гагемир-Курчатова, улица Чкалова, улица Деревянка, проспект 50 лет СССР, улица Клочковская, улица Котлова, улица Красноармейская, улица Конева, Нитичинская Митин набережная, улица Первой конной армии, улица Шевченко, улица Маршала Жукова, улица Харьковских дивизий, улица Олимпийского проспект Тракторостроителей, улица Песхиновская, переулок Рогатинский, улица Университетская, улица Короленко, улица Вертинская, улица Синоградская, улица Харьковская, улица Достоевская, улица Октябрьской э, революции. Также э, планируется провести капитальный ремонт 10 мостов э, на дорожной сети города Харькова. Кроме этого, планируется провести реконструкцию и э, таких Дорог города Хайка, как улица Державлинская, улица Храмова, улица э, Власовский, э, проспект Московский, э, проспект Гагарина заканчиваю, улица Плочковская, реконструкция комплекса транспортных инфраструктуры на проспекте 50 лет СССР путепровод, улица Академика Павлова, проспект 50 лет СССР от Героя Сталинграда до проспекта Московского. Реконструкция съезда с Кузинского путепровода э, на улицу Мурамова и Ленинградскую. Переулок Армянский. Рек, э, реконструкция площади Розовых Люксембург, э, Улица Плехановка. Э, Красношкольная набережная. Улица Раф Флотская. Перегрузка 50 лет в ЛКСМ, 50 лет СССР. Улица э, Тринклера. Академика Павлова. Проспект э, Людмила Свободы, Площадь Конституции. И строительство э, парковок в районе Плесняна, э, э, Плехановска и Кирова. Это к, э, к я для проведения Евро-2012. Все, это закончено. А Внутри дороги? Э, внутриквартальные дор дороги? Внутриквартальные э, дороги планируется сделать э, в следующем году на сумму, перечень еще нет до конца, на сумму порядка более 30 миллионов гривен. Мы ждем еще одного. Транша который будет утвержден в Киеве, я надеюсь, на второе полугодие мы получим еще на наши нужды, но очень бы хотелось, чтобы не менее там, 150 миллионов.